С вами Виктор Полянских. Из самоизоляции прочитаю стихи о любви. В разлуке. Тебе цветов я не дарю, и вслух с тобой не говорю, хотя бывает, говорю, но ты не слышишь. Нас разделяет очень жаль, такая даль, такая даль, и разные сейчас над нами крыши. Тебя не видеть не могу, нет-нет, нисколько я не лгу, тебе я в мыслях берегу и часто вижу. С тобой мне всегда легко, и хоть ты очень далеко, ты всех дороже и гораздо ближе. Я с головою в работе весь, этим совсем не горжусь. Может быть, жизнь моя и не здесь, где я сейчас нахожусь. Знать бы, в какие уйти края от роковой суеты. Может быть, жизнь витает моя там, где находишься ты. Допустим, в своих фантазиях, допустим, что мы вдвоем и никого. И позабыли мы о грусти, в траве купаясь луговой. Мы отчужденные от мира, цветы в забывчивости мнем. Нам от росы любовной сыро, как будто были под дождем. Над нами жаворонок звонкий разлился песни в синеве. Твои глаза, как две иконки, мне излучают теплый свет. Любви вам и всего самого лучшего.